Дарухин Вячеслав Александрович город Попасная Луганская область скажите о а истории вашей болезни ну, история болезни какова меланома или по-русски рак кожи вот. Значит, заболел в 2008 году начал лечение в Стахановской онкологической больнице ну, прошел три курса химиотерапии. По диску увидел результаты работы Авакяна. Отказался от трех курсов следующей химиотерапии. Приехал сюда. Вот езжу сюда второй год. В январе месяце будет следующего года два года. Как лечусь Майка Саркевича Авакяна. Ну как, результаты положительные. В смысле чего? Остановилась. Все стоит в стадии, дальше пока развития нет. Как на данный момент себя чувствуете, что, на ваш взгляд, в основном сейчас помогает вам? Что, что в основном помогает? Ну, это 100% препарат и вера в это. И всего лишь нас. Верите все. И принимать препарат. Спасибо большое. Пожалуйста.